Здравствуйте, мои дорогие зрители и случайные посетители моего канала. На данный момент почти все игроки пребывают в ожидании, ведь на прошлой неделе разработчики жирно намекнули, что в эту среду должно что-то выйти. И догадок было достаточно много, но все они склоняются к релизу CS2. Тем более, что пока я писал этот сценарий, разработчики выпустили специальную версию игры для просмотра демок, которые работают только в CSGO. И в этот самый момент намек на релиз стал еще жирнее. Но даже если и релиз, то будет ли с ним какой-нибудь дополнительный контент? Возможно, после этого ролика вы найдете для себя ответ. Так что приготовились внимательно слушать, смотрим спонсора и погнали. Многие, наверное, не знают, но мой самый любимый момент в игре — это разминирование бомбы. То самое чувство, когда еще пару секунд и вот-вот напряжение спадет. А теперь представь, что за это еще и дают призы. На сайте Epic Drop появилась бесплатная мини-игра, в которой можно разрезать проводки и получать различные плюшки. Каждый час вы можете забрать диффуза, либо же получить дополнительные по промокоду. И испытать свою удачу и выиграть кейсы, скины, промокоды и многое другое. При том, что если вы наберете 20 побед, сможете получить геройский кейс на халяву. И думаешь, халява на этом закончилась? Лови еще 100% скидку на их новую операцию, которую получишь абсолютно бесплатно вместо 600 рублей. И в ней как раз таки на 15-м квесте ты можешь получить перчатки или тайное АВП. Ну а на 60-м задании заберешь кейс с ножами от 10 тысяч рублей. Всю эту чудесную халяву я оставил в описании под роликом, так же как и промокод на 15% к пополнению. Так что не теряй времени и го получать призы, разминируя бомбу на Epic Drop. Ну что же, друзья, пока я сидел и думал, стоит ли выпускать данный ролик, разработчики, как говорил ранее, выпустили специальную версию для просмотра демок CSGO, что говорит нам о том, что, возможно, действительно в среду релизнут игру и закроют доступ к старушке CSGO. Поэтому и выпустили эту безделушку, чтобы была возможность смотреть старые демки. Помимо этого, вы заметили, как последние 3 недели перед намеками на среду от разработчиков они пофиксили просто колоссальное количество багов, и некоторые из них висели больше 2 месяцев, а то и весь бета-тест. Так что вполне возможно, что они уже подготовили фиксы критических багов. А еще помните, я делал ролик о самом жестком баге, что есть в CS2. Это тот самый баг, при котором вы могли использовать бесплатно любой скин, любой нож, любого агента и даже не покупая их на торговой площадке. Да даже тех агентов, что в принципе нельзя купить, можно было использовать на официальных серверах. Но я еще тогда сделал предположение, что это скорее всего не совсем баг, а просто разработчики не включили автообновление инвентаря. И то, что скорее всего они его пофиксят к релизу игры. И угадайте что? Этот баг не трогали долгое время, и тут вдруг он перестает работать как раз таки после последних обновлений. Какое забавное совпадение. Также хочу отметить, что открытие кейсов, капсул и так далее на самом деле давно работало в CS2. Чуть ли не с релиза, если взломать меню. Но недавно разработчики зачем-то отключали эту возможность, но снова ее вернули. И на момент записи этого ролика единственное, что мне не удалось сделать, это наклеить стикер на оружие. Кстати, чуть не забыл, часовой пояс у нас с разработчиками разный, поэтому есть вероятность, что обновление, которое мы так ждем, выйдет не со вторника на среду, а со среды на четверг. Но это так, мелочи. Главный вопрос, который интересует всех, это будет ли какой-нибудь дополнительный контент, если все же релиз состоится. И я, конечно же, скажу вам свое мнение, но только после некоторых фактов, которые либо не часто озвучивались в интернете, либо же вовсе не звучали. Еще в марте, когда прогремел анонс CS2 и вышел ограниченный бета-тест, многие могли догадаться, что на самом деле существуют 2 версии CS2. И на это намекают многие факторы, начиная от того, что в трейлерах уже мелькали почти все готовые карты, а в версии, что мы получили, был только Dust 2. Помимо этого, в файлах игры были изображения еще нескольких переработанных карт, которые, к слову, мы еще даже не получили, но ведь они уже готовы. Ну а далее все по мелочи. Например, новый эффект воды полностью не работал на первых версиях бета-теста, а ведь, судя по трейлерам, он должен был уже работать. Скорее всего, разработчики изначально готовую версию игры разделили на релизную и бета-тест.
И понятное дело, чтобы закрыть все баги. И есть на самом деле маленькая вероятность, что новая ветка DPRP, которая появилась с бета-тестом, и есть релизная версия игры, которую они обновляли параллельно с фиксами багов в бета-тесте. Но, ребята, это еще не точно. Хотя, вот опять же, на момент записи этого ролика обновилась только эта ветка. Ну и ко всему вышесказанному у нас также есть замечательная страничка на сайте Counter-Strike, которая посвящена ограниченному бета-тесту. И давайте я вам процитирую первую строчку этой страницы. Counter-Strike 2 — это крупнейший технический скачок в истории серии, обеспечивающий игру новыми возможностями и контентом на годы вперед. Господи, я надеюсь, что не будет так же, как и с CSGO, где контентом они считали в принципе геймплей и новые режимы. Ну а далее весь сайт наполнен новыми возможностями, которые дарит нам бета-тест. И все, что описано в нем, действительно вышло, и мы это опробовали. Но опять же, под конец страницы мы встречаем последнюю фразу, которую я тоже, пожалуй, процитирую. И это еще не все. Ограниченный тест позволяет оценить лишь часть возможностей Counter-Strike 2, чтобы мы решили основные проблемы к лету. Но вас ждет многое другое. В ближайшие месяцы мы представим Counter-Strike 2 во всех подробностях. Скорее бы. И это в целом очень жирный намек на какой-то контент с релизом игры. Ну а теперь уже к этому всему я напоминаю вам, что в файлах первой бета-версии CS2 спалилось просто колоссальное количество утечек. Там тебе и питомцы, и новый будущий кейс с агентами, и различные намеки на кастомизацию персонажей, утечки о новой операции, анимации насмешек, новые ножи, новые предметы запретной зоны и многое, просто многое количество всего другого, что не просто от балды мы делали какие-либо предположения, а конкретно прямые утечки кусков кода и различных изображений. Да, некоторые вещи из всего этого, возможно, готовилось еще давно и для CSGO. И да, скорее всего, не сразу все найденное может выйти, но какая-то доля из них вполне может выйти и в релиз. Тем более, что я вам зачитывал прямые цитаты разработчиков, что мы видели лишь малую часть всего. И на основе всей этой информации у вас потихонечку должно сложиться какое-то свое мнение на этот счет. Ну а лично мое мнение, если вдруг действительно будет релиз, отвечу цитатой разработчиков, а не своими словами. И это еще не все! Ну а так посмотрим, что же нас будет в итоге ждать на этой неделе. Всем огромнейшее спасибо за просмотр, всем пока и удачи!